Bonsoir. Добрый вечер. Qu'est-ce qu'il y a de nouveau dans la sexualité aujourd'hui? Что есть нового в сексуальности сегодня? Rien. Ничего нового. On va se coucher? Пойдем спать. Oh, pardon. Excusez-moi de cette proposition. За это предложение. Sexuelle, bien sûr. Конечно же, сексуального характера. Non. C'est vrai qu'on peut dire qu'il n'y a rien de nouveau Конечно же, мы можем сказать, что нет ничего нового dans le sexuel. в сексуальном. Que tout a déjà été inventé depuis très longtemps. Что все уже изобретено, придумано на протяжении долгого времени, уже давно. Et que l'humain И человеческое существо a pu inventer non seulement toutes les manières de prendre son plaisir, человек смог изобрести не только разные способы получения удовольствия, ou d'en donner à l'autre, или как доставить удовольствие другому, mais aussi toutes les façons de pouvoir lutter contre la stérilité ou l'impossibilité d'avoir un enfant. но также всевозможные способы бороться с бесплодием или с невозможностью зачать ребенка. Finalement, В конечном счете, la sexualité pour l'être humain, сексуальность для человеческого существа dans ces deux aspects, в своих обоих аспектах, celui du plaisir то есть удовольствие et de la jouissance, и наслаждение, et celui de la reproduction, и в аспекте воспроизведения, est quelque chose qui se répète à l'identique depuis des millénaires. чем-то, что идентично повторяется на протяжении тысячелетий. Alors pourquoi intituler ma conférence Итак, почему я назвал свою лекцию Quoi de nouveau dans le sexuel aujourd'hui? «Что сегодня нового в сексуальности?» Est-ce que quelqu'un aurait une idée? Есть у кого-то идеи? Qu'est-ce qui ferait nouveauté? Что составляет новизну? Qu'est-ce qui pour nous, Что для нас, occidentaux du XXIe siècle, западных людей 21 века, serait nouveau было бы новым dans la sphère du sexuel? в сексуальной сфере? Нечто запретное раньше. Oui, vous pensez à quoi? Вы о чем говорите сейчас? Oh, vous savez que l'on parle de l'homosexualité, Вы знаете, если мы говорим о гомосексуальности, de la bisexualité, о бисексуальности, voire du transsexualisme, даже о транссексуализме, nos ancêtres savaient parfaitement bien faire. наши предки уже с этим сталкивались. Et il n'y avait certainement pas chez les Grecs autant d'interdits qu'il n'y en avait au siècle de Freud. В Древней Греции не было меньшего запрета, чем такие запреты были во времена Фрейда. Quant à la sexualité collective, Что касается групповой сексуальности, les harems du Moyen-Orient ou de l'Extrême-Orient гаремы на Среднем Востоке или на Дальнем Востоке n'étaient pas moins efficaces не были менее эффективны, que nos clubs échangistes libertins. чем наши клубы по обмену партнерами. Donc, il n'y avait pas, en tout cas du côté des plaisirs, То есть, по меньшей мере, с точки зрения получения удовольствия, d'interdits не было запретов,
qui n'avaient trouvé moyen à être, которые не находили средств non pas transgressés, mais au moins détournés. как-то обходить, быть обойденными. Quant à la façon de faire des enfants, Что касается способов зачатия детей, ça fait des années que les femmes savent donner des enfants à des maris stériles. уже на протяжении многих лет женщины умеют дарить ребенка стерильным мужьям, бесплодным мужьям. C'est même assez simple comme solution. Это даже очень простое решение. C'est vrai qu'on ne recourait pas aux médecins. Pardon? C'est vrai qu'on n'avait pas recours aux médecins. On n'avait pas recours à un médecin. И не надо было обращаться к врачу. Non, on faisait ça beaucoup plus simplement. Это делали проще. Et on prenait un amant. Просто приобретая любовника. Quand on était une femme stérile, avoir un enfant, Что касается бесплодной женщины и возможности иметь ребенка, 1000 solutions différentes ont été inventées. также были изобретены тысячи способов. Donc ce n'est pas la levée d'un interdit То есть это не снятие запрета qui changerait quelque chose. изменяет что-то. Qu'est-ce que ça pourrait donc être? То есть что это может быть? В чем изменение? Наложение новых запретов. Lesquels? Какие? Qu'est-ce qui est interdit? Что сейчас запрещено? Смотря какое общество. Традиционных обществах. Je parle de notre société occidentale du 21e Я siècle, говорю о нашем западном обществе Celle qui 21 века, de l'Amérique du Nord от Северной à l'Asie Америки du Grand Est. до Азии и Востока. Может быть, асексуальность. Это залёвый фильм для сексуальности. Le refus de la sexualité. Отказ от сексуальности. Ну, асексуалы сейчас есть такое явление? Я не знаю, асексуальность. Oui, ça c'est effectivement nouveau. Да, Bien это que- действительно новое новшество, Les moines et les moniales, но монахи ce refus du sexuel в этом отказе от сексуального a quand même été prôné depuis longtemps. уже преуспели на протяжении многих лет. Pas pour les mêmes raisons. Но не по таким же самым причинам. Alors, peut-être que pour arrêter mon suspense et mon petit jeu avec vous, Возможно, для того, чтобы сейчас остановить эту игру с вами, ce qui va effectivement changer, что действительно изменилось, c'est l'autorisation que se donne le sujet это разрешение, которое себе дает субъект, moderne современный субъект, de choisir выбирать sa propre sexualité. свою собственную сексуальность. C'est-à-dire de s'autodéterminer То есть самоопределяться quant à son appartenance в sexuelle. отношении своей половой принадлежности. Les deux, В La question отношении du половой принадлежности и в отношении сексуальной comme la question de la принадлежности. sexualité. C'est-à-dire qu'il s'agit de sortir, То есть речь идет о том, чтобы pour l'être moderne, что для современного субъекта d'une aliénation субъект выходит из отчуждения à un sexe в один единственный пол, qui serait déterminé который определен par une naissance, рождением par un biologique, биологическим, ou par quelque chose qui ne dépendrait pas de la volonté d'un либо individu. чем-то, что не зависит от воли, от желания субъекта. Il y a, dans la revendication moderne, В современном таком притязании, y compris celle du no-sex, и включая притязание на отсутствие секса,
или отсутствие пола, une demande есть требование, subjective субъективное à требование l'autodétermination sexuelle, на сексуальное и половое самоопределение. que ce soit dans la pratique, Что касается практики voire dans l'appartenance de genre. и даже принадлежности к определенному роду. Le sexe ne serait plus, comme le disait Freud, un destin de l'homme. Фрейд говорил, что пол – это судьба человека. L'anatomie n'est plus le destin. L'anatomie, Анатомия уже не судьба, как говорил Фрейд, mais bien Non. le choix individuel de chacun, индивидуальный выбор каждого. c'est-à-dire l'autonomination. Иными словами, самоименование. Il y a là sans doute une révolution Возможно, тут произошла революция, encore plus radicale que celle de l'inconscient. еще более радикальная, чем в поле, так, что касается бессознательного. Dont nous commençons à peine à mesurer les conséquences. И мы пытаемся измерить последствия этой революции.